Домашняя пицца. Надо закусить. Сладенький бы чаем Домашняя пицца. запить. Ну все, Ну ладно, бахнем сейчас по 50 грамм. давайте. Закрытие. Да, Закрытие рыбного сезона. Закусить-то дай чем-нибудь. Шоколадинка. Заебись. Давай, кусай. Ага. Санька, занюхай. Ого. Да я давно не пил. Так я тоже. Да она вообще слабая. Что? Это? Нравится? Нормально. Ждем подход. Сегодня палатку нам Александр дал шикарную. Спасибо большое ему. Есть нихуя себе, нахуй! Есть поклевка, пацаны? Нихуя поклевка, пиздец. Вообще сильная, жесткая. Я извиняюсь за маты, но хорошая рыбка идет. Сел, да? Оборвался, сука, один, блядь. Ну вот, байкальский амулетчик. Что, еще есть, нет? Еще есть там? Все, Ушел? на 150 метров, наверное, я тяну, блядь. Ага. Есть, сидит. 90. На 75, блядь, Леня. Не вижу, блядь, до 100, блядь. Есть, сидит. Хороший, вообще хороший. Ну вообще хороший, нормально сидит. Наверное, 2. Сейчас вытащим, посмотрим. 75 метров. 50. Тащу, хороший идет. Тяжело крутится. 40. Катушечку смазал, не скрипит. Тридцать. 20.
Это не то нахуй, Леня. Надо какие-то другие, блядь. Надо какие-то другие, блядь, ставить. Что-то другое ставить надо. Шерсть, блядь, хуер, блядь. Есть поклевка. Ну какой? 140. О, у меня тоже есть, блядь. Мужики, поклевочка. Тащу. $50. Или сотка пошла. Ну что-то вообще легкое здесь, блядь. $50. Пошел ему, вот, работала. Обычно такие сходят. По-моему, у меня сошел, что ли, тоже. У меня тоже сошел. Да. А нет, сидит один. Нет, сидит. Забыла, блядь. Небольшой. Что там пикаешь, Жека, что-нибудь? Не, вообще нихуя. Леня, ты что, как? Сошел, нахуй. Вообще сошел? Ну прямо внутрь, нахуй. Нижняя муха работает. И вот в самом низу, если ниже груза привязать. Я сегодня 2 моргалки привязал сверху и снизу. Но пока только, по-моему, на нижнюю клюет, да? А, нет, на верхней, кстати, лучше клюет. Японскую моргалку привязал. Хочу протестировать, посмотреть, как она работает. У тебя там что, леска? Да? Ну, проебало. Что-то я не стал сегодня эту вторую удочку делать. Бегаешь туда-сюда и в концове ничего не ловишь. Не знаю, у кого-то получается так. Мне как бы рыба-то не интересна, так
Рыбачим, отдыхаем. 50, блядь. 150, 160, 100. Ебать, опускаем. 150, 160 подход. 150, 160, блядь. Ну а что делать? Опустим. Ну а что, блядь, реально. У меня вот это хуй дотянется. Туда надо смещаться. Я это и говорю, блядь. Идите, блядь. Они не могут рыбу найти, где-то рядом ходят, куда-то уходят. Я тоже говорю, блядь, вот он рядом, блядь. Пошел я. Место поменяю. Пойдем. Здесь поискали. Сейчас пойдем в другое место посмотрим. Что там клюет, нет. Вокруг все оббежали. Все посмотрели. Безрезультатно. Ветер дует сильный. Да надоело, ну там бегать уже. Что там, Жека, тишина? Хера лед, да, трещит как.
Короче, надо это, я ставлю чайник. Ну, опять ставим сегодня чай. Водички скипятим сейчас, байкальской. Иди сюда, зайдешь или нет? Будешь. А ты чё рюмку-то, Леня, не допил свою? Позже маленько. Давай я-то не допил, блядь. Вот и не допил. А? Я не допил. Выпил. Когда нахуй я вообще не пил, блядь. Ну, блядь. Ну, так я давно не пил, блядь. И я убегал, блядь. Я убегал. Не пил, блядь. А кто пил-то, блядь? Все пили, кроме тебя. Вот, я и говорю, блядь. Я-то не пил, почему? Ты тоже не пил, получается? Это, конечно. Не, а как бы Сани выпили, блядь, а я там на Да, я улице Саня был. не выпил, я зашел в шашлы и выпил. Нихуя, блядь. Потом вы выпили, потом я не выпил. Выпил, пил, не пил, запил, перепил. Ох, остренько. Охуенненькая. Вкусно. Вкусненькая, ну. Так-то хули можно было 3 литра взять. Ну, попробуем. Сел хороший, не знаю, выйдет, не выйдет. Вот, взял. И Полтинник все, что ли? Один только. Есть. Сидит. Девяносто метров. Пятьдесят.
От 90 до 9, блядь. Какая-то хуйня, блядь, даже свет такой, блядь, хуйня, что такое, блядь. На 90 одного вытащил. Что, ты? Да. Не клюет, прикинь. Ты, Саня, вытащил? Да. О, у меня на второй удочке вроде попало, блядь. Да, вот долго подхода ждали вообще. Амулетчик такой попался. Вот, видел, где вытягиваю? У меня рыбу, блядь, аж, блядь, курил, вперед не видно. Да. Что, посмотри, какую у тебя, блядь, постоянно бывает. Есть. Хороший. Вообще хороший.
вешать. А? Прошел? Сколько? Блядь, вот это монстры нравится. Ты что, поймал? Леня-то поймал? Я, блядь, крупненький, стопудово, блядь. Где это, нахуй, блядь? 600 грамм получился. Ровно 600. Ай-ка. Сейчас, подожди. Что, трофей? Ну, блядь, вот это вот, видишь? Монстр, только монстр, блядь. Вот так же, как в прошлый раз получилось. Да? Что получилось? Ну, блядь, только уезжать нас, ну, спустить там. А, А такая же. еще какой-то ветер сильный, блин, подул. Не знаю, записалась, не записалась. Я там Женька поймал вообще 3 штук таких под 800 грамм. Офигеть, классная вообще. Да, ну, рыбалка зачетная сегодня. Очень хорошая, конечно. Жека у тебя молчит? Семьдесят пять, 50. Значит, сейчас к нам подойдет полтинник. На 60. Идет у вас на 56.
меня тут сколько? Сейчас 8 килограмм, что ли? Такое? Я хуй его знает. Ты взвешивал? Нет. Взвешивал? Еще пускай у тебя молодой вот был. Моя удочка вся замерзла. Что, все, Жека, тишина, да? Все, собираем удочки. Заканчиваем сегодняшнюю рыбалку. Кого? Нет. Лишнего нету. Под чё? Надо вот, блядь, у меня тоже было отложено где-то, я не могу найти. Это вот пеноплекс. Вот, точно, вот мне его и надо. Да? Вот я его, видишь, нарезал, вообще заебато получается из него. Не могу найти, сука, понял, мне мужики дали, блядь, кусочек. Куда я его засунул, нахуй? В гараже у меня 2 листа стоит, нахуй.
Так, ну вот итог рыбалки сегодняшней. Ну-ка давай же. Сколько? Вот итог рыбалки сегодняшней. Да так же, как в прошлый раз. 6,5 килограмм. 6700. Вот главный браконьер. Запомнили его. Сейчас настрой только что с 2 мулями оборвался. Все, так вот, храним рыбу. Ну что, до новых встреч в следующем сезоне! Ха-ха! Леня, есть у тебя пакет еще какой? Ой. Мусор в пакет убрать.